Сад нам, дорогие друзья! И сегодня я делаю с вами одну из самых мощных медитаций кундалини-йоги — Садаршан чакра крию. Это крия-антидепрессант, которая вынимает тело из хронического стресса, разгружает нашу психику и возвращает энергию, перезапуская нервную систему и включая внутренний свет. И начинаем с настройки и мантры, открывающие пространство. Адгурой намы, Джугадгурой намы, Садгурой намы, Силгурдевой намы. Адгурой намы, Джугадгурой намы, Садгурой намы, Силгурдевой намы. Адгурой намы, Джугадгурой намы, Садгурой намы, Силгурдевой намы. Приступаем к практике. Сядьте в простую позу с прямой спиной, плечи мягко отведите назад, грудная клетка раскрыта, подбородок слегка втяните, глаза будут закрыты на 9 десятых и направлены на кончик носа. Это важно, такая фокусировка стабилизирует ум и активирует зоны мозга, связанные с концентрацией и саморегуляцией. Мы закрываем правую ноздрю большим пальцем и вдыхаем через левую ноздрю. Задерживаем дыхание и на задержке начинаем активно сокращать пупок, втягивая его на каждый слог мантры. По завершении мантры закрываем левую ноздрю мизинцем и выдыхаем через правую. Это один цикл. Вдох через левую, задержка с работой пупка, выдох через правую. Продолжаем повторять этот цикл в течение всей практики.
Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru,
По окончании сделайте вдох, задержите дыхание на несколько секунд, выдох. И вытяните руки вверх и трясите ими. Тряситесь всем телом, распределяя энергию. Руки вверху, трясите кистями. Еще. Продолжаем трясти, чтобы распределить всю энергию по телу. И большой вдох, освобождающий выдох. Побудьте в этом состоянии с закрытыми глазами. И завершаем практику с мантрой Сат Нам. Длинный сат и короткий нам.